Привет, друзья! Сегодня готовим квасок. Блюдо не очень распространенное, но в нашем регионе, вот в нашем селе конкретно и рядом всех близлежащих селах, это блюдо готовилось и готовится, но уже сейчас может быть не повсеместно. Раньше оно готовилось на большие праздники. У меня был дядя, который приходил в гости где-то на большой праздник. И первым делом он говорил маме: Остаповна, квасок есть, я сажусь за стол. Так что приступим. Чтобы приготовить это блюдо, мы взяли два вида рыбы. Это карп и карасики. Карасики я уже почистила и жарю их. А вот как карп. Я очищаю его. Ну, это для молодых хозяек. Карпа очищайте от чешуи. В первую очередь. Моете. Чистите внутренности. Ничего не оставляем. Отрезаете голову. Ну вот голову я разрезала. Нужно вынуть жабры. Глаза. Вы видите? Вот такая она должна быть. И я ее разрезала, голову. Вот она. Сейчас все остальное мы, всю рыбку порежем на куски. И будем ее обжаривать. Еще нам понадобится лук, морковка и сельдерей. И при варке будем бросать перец горошком и лавровый лист. Ну, естественно, нужна будет соль. Еще я буду использовать томатный сок. Все. Овощи я разделила на две части. Вот из этих я ее режу на большие куски и буду варить овощной бульон. А эти будем тереть на терочке и перетушим. Для бульона лук мы берем целиком. Сельдерей я режу на небольшие куски. И морковку вот точно так же, где-то вот на 4 части. Вы потом можете либо подавать его в тарелку, это все, либо даже вплоть до того, что можно выбросить. Все, вот это все мы бросаем в воду, ставим на огонь и готовим овощной бульон. В кастрюлю 4-литровую я наливаю 2 литра воды и вот забрасываем туда все наши овощи. И пусть варятся. Морковь и сельдерей мы трем на терке. И лук мелко нарезаем. И одновременно трем сельдерей с морковкой вместе. Нарезаем мелко-мелко лук. Если вы заметили, в рецепте очень много моркови. В этом, наверное, вся фишка вот этого блюда, потому что рыба
И морковка, она дает какую-то сладость. На нагретую сковородку наливаем пол-ложечки масла. Это сковородка с антипригарным покрытием, и она жарит практически без масла. Всыпаем наш лук. Жарим его до золотистого цвета, а потом бросаем морковку и сельдерей. Пока тушатся наши овощи, мы порежем рыбку. Я давно мечтала о доске для нарезки и разделки рыбы. Вот в чем ее фишка. Здесь вот такая вот клипса, с помощью которой вы зажимаете хвостик. И, пожалуйста, вы можете ее и от чешуи очистить, потом нарезать, и она не будет уже ерзать, вы не боитесь, что она выскальзывает из рук. Очень удобно. При случае, если будете такую видеть, обязательно ее купите. Вот, пожалуйста. Вот смотрите, аккуратно все порезано. Теперь рыбку посолим немного. Переверну. Минут 5 для того, чтобы она немножко просолилась. Наши овощи уже протушились. Выкладываем их на тарелку, а на сковородке пожарим нашу рыбку. Опять же на сковородку вливаем немножко масла. Жарим традиционным способом. Рыбку обваливаем в муке и на горячую сковородку. Масло прогрелось. Все. Вот, пожалуйста, рыбка жарится. И так вот всю рыбу пережариваем. Ну, я уже говорила, что карасики я пожарила предварительно. Поэтому осталось только карпа пожарить. Видите, мы используем всю рыбку. И головы, и хвостики. Все это пойдет в наш квасок. Наша рыбка — это карп, карасики и заправка из морковки, лука и сельдерея. Все это готово, все пережарено, заправка перетушена. Бросаем в овощной бульон, доливаем томатным соком и все. Еще минут 10 и квасок уже готов. Овощи из бульона можете вытащить, а можете оставить. Ну, я пока оставлю, забрасываю карасики. Добавляем нашего карпа. Рыбы, конечно, очень много, но тем вкуснее будет квасок. Добавляем нашу заправку.
Теперь можно сюда бросить перец горошком и лавровый листик. Друзья, осталось одно единственное. Нужно попробовать это все на соль. Конечно, соли нужно добавить. Вот я неполную ложечку соли сюда бросаю. И опять же попробуем, как оно. Вот кислота. Сладости у нас достаточно, потому что у нас очень много морковки. А вот на кислоту это уже по вкусу, потому что томатный сок, он кисленький. Пробуйте. Если не хватает кислоты для вас, можете добавить там ложку томатной пасты. Вот такое. В принципе, пасту нужно добавить ложку одну еще в заправку. Но вы попробуйте, потому что я не знала, какой сок, и поэтому в заправку я не добавляла пасту. А традиционно, вообще-то говоря, ее добавляют. Ну вот сейчас попробую. Если недостаточно кислоты, значит я добавлю еще ложку пасты. Пусть все перекипает. Вот. Как по мне, можно и не добавлять. Ну, а вы уже ориентируйтесь на своей кухне. Друзья, наш квасок уже готов. Вкусное блюдо. Но желательно вот есть его не горячим, а все-таки холодным, чтобы он настоялся. В общем, всем приятного аппетита. Если понравилось вам видео и вы его досмотрели, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик. И хороших просмотров! По желанию вы можете украсить блюдо зеленью. Я чуть-чуть бросила листик сельдерея. Еще можете в конце варки перец болгарский бросить. Острый перец. Все по вкусу. Он должен быть такой вот с такой кислинкой очень интересной. И рыба здесь очень вкусная. Вот, пожалуйста, это можно тоже выкладывать на тарелку. Но мягенькое, все это съедается. Все, всем приятного аппетита!